Вот уже 14 лет Росавиация обеспечивает надежную организацию поисково-спасательного обеспечения запусков и посадок аппаратов Международной космической станции. Многие скажут, а при чем тут наша республика? Ведь приземление космонавта происходит в Казахстане. Дело в том, что над нашим регионом, над столицей республики, проходит траектория приземления частей космического аппарата. С околоземной орбиты модуль спускается не по прямой, а по вытянутой параболе. Поэтому за любым спускаемым аппаратом пристальное наблюдение ведет и Тувинская поисково-спасательная база. Перед самим вылетом спасатели проходят медкомиссию, повторную проверку парашютов и его приспособлений. Далее следует короткий инструктаж и постановка задач. Ветер по высотам 600 метров, 340 градусов, 7 метров. Позволяет выполнение воздушной тренировки согласно запланированному. Парашюты уложены, экипаж на месте. Спасатели Росавиация готовятся к очередному тренировочному полету. По легенде, двое космонавтов приземлились на территории нашей республики вблизи села Карахак в горной местности. Перед спасателями стоит задача найти их, оказать первую медицинскую помощь и доставить вертолетом в аэропорт, где космонавтов будут ждать квалифицированные врачи. И вот поиски начались. Пролетев десятки километров, вертолет обнаруживает предполагаемое место посадки членов экипажа космического модуля. Спасатели нашли предполагаемого пострадавшего, и сейчас будет происходить парашютное десантирование. Помимо упражнений по поиску и спасению космонавтов, перед спасателями стоит цель десантирования на парашютах. Местность была выбрана не случайно. Организаторы постарались максимально усложнить задачу спасателям. Именно данное место приземления позволяет прыгать только при помощи специальных парашютов. По легенде, при попытке катапультирования с космического модуля двое космонавтов были травмированы. Им оказали первую медицинскую помощь и готовят к транспортировке. Эвакуировали с помощью лебедки, с помощью тросов, которые более легко травмированы по условиям учений. Его поднимали на трассу при помощи ремней грудных, а более тяжелого при помощи носилок. Сразу после прибытия спасателей в пункт вылета их уже ждала карета скорой помощи. В учениях принимали участие спасатели 3 поисково-спасательных баз Тувинской, Красноярской, Камчатской. Отрабатывали задачи по поиску, отрабатывали задачи по спасению, по высадке десантным способом на сурах спасателей, по подъему космонавта на борт и по эвакуации космонавта с места. Такие учения проводятся достаточно часто. Как отметили организаторы, вероятность столкновения региональной поисково-спасательной базы с подобными случаями минимальны, но все же спасатели должны быть готовы ко всему. Кроме того, такие спасательные операции проводятся не только в отношении космонавтов, но и других пострадавших, совершивших вынужденное катапультирование с летательных аппаратов. Мирган Аюн, Чайхан Донгак, Мирана Иргит, телеканал Тува 24.